Пока вы не сделаете одну важную вещь, вы не сможете полностью исцелиться. Так считал исследователь и ученый Валерий Храпов, автор множества книг и статей. Одной из самых интересных тем, которые он поднимал, были методики самостоятельного исцеления от болезней. Храпов убежден, что человек способен излечить любую болезнь, если поймет принципы взаимодействия организма с окружающей средой. Сегодня мы расскажем о его уникальном методе. Храпов считал, что Солнце – это не только источник света и тепла, но и мощный генератор электромагнитных излучений. Эти излучения влияют на электромагнитное поле Земли, которое, в свою очередь, оказывает воздействие на все живые организмы, включая бактерии, грибки и вирусы. Условия, в которых живет человек, либо способствуют размножению вредоносных микроорганизмов, либо создают для них неблагоприятную среду, что может замедлить их развитие и способствовать выздоровлению человека. Интересно, что Храпов был не единственным, кто разделял эту теорию. Например, геолог Крейн проводил эксперименты, создавая искусственное магнитное поле, внутри которого он наблюдал за изменениями в поведении бактерий, мышей и моллюсков. Все организмы становились вялыми, а обменные процессы замедлялись. У мышей даже фиксировались изменения тканей. Это, по мнению Храпова, доказывает, что магнитное поле может влиять на жизнедеятельность любых организмов, включая патогенные. Кроме научных экспериментов, Храпов обращался к историческим данным. Например, эпидемия чумы во французском городе Нарбонн в 582 году. Болезнь распространялась исключительно в пределах города и ближайших окрестностей. Епископ Григорий Турский описывал, что жители, покидавшие город, не заболевали и никого не заражали. Но как только они возвращались домой, эпидемия вновь набирала обороты. Похожий случай произошел в 1720 году в Марселе. Несмотря на то, что многие бежали из города, чума не распространялась на другие регионы. Возвращаясь в Марсель, люди снова заболевали. Храпов собрал множество подобных примеров, доказывающих, что местность играет ключевую роль в распространении заболеваний. Ученый был уверен, что смена электромагнитного окружения может привести к выздоровлению. Для подтверждения своей теории он предложил эксперимент – дать ему 10 добровольцев с неизлечимыми болезнями, чтобы он смог их исцелить. Храпов даже разместил свой номер телефона в газете, чтобы люди могли обращаться к нему за советом. Результаты не заставили себя ждать, звонков поступило огромное количество, а сам ученый вспоминал, что за несколько месяцев принял более 1000 обращений. Одна из историй, которые рассказывал сам Храпов, связана с его собственным опытом. После командировки он почувствовал признаки простуды. Сын ученого посмеялся, мол, если его отец действительно верит в свою теорию, то сможет быстро вылечиться. Храпов решил провести эксперимент, отправился на прогулку на высокий холм в окрестностях Звенигорода. После часа прогулки он почувствовал улучшение. Вернувшись домой, заметил ухудшение состояния, но повторная прогулка полностью восстановила его силы. Другой случай связан с врачом, которая обратилась к Храпову за помощью для своего мужа. Мужчина страдал от рака легких и находился в критическом состоянии. По совету Храпова они сменили место проживания, и через 3 недели пациент смог вернуться к работе. Для самого ученого это стало еще одним подтверждением его теории. Храпов утверждал, что даже простая смена расположения кровати может повлиять на здоровье. По его словам, электромагнитное поле очень изменчиво, и каждое место обладает своими особенностями. Это объясняет, почему переезд или перемещение в пределах одного города может привести к улучшению состояния. Однако, несмотря на множество доказательств, люди часто не готовы менять свои привычки. Храпов отмечал, что инертность – главная причина, почему его методика не получила широкого распространения. Люди надеются, что болезнь пройдет сама или что ее вылечат врачи. Но, по мнению ученого, только активные действия могут привести к исцелению. Моя методика исцеления сравнима с чисткой зубов. Все знают, что это нужно делать 2 раза в день, но лишь немногие действительно придерживаются этого правила, говорил Храпов. Чтобы преодолеть лень и начать действовать, он рекомендовал людям задавать себе вопросы: «Зачем мне выздоравливать? Что я смогу делать, если избавлюсь от болезни?» Эти вопросы помогут найти мотивацию и понять, ради чего стоит предпринимать усилия. Храпов верил, что здоровье – это не только отсутствие болезней, но и возможность заниматься любимыми делами.
Смена места, прогулки на свежем воздухе и даже небольшие перемещения могут стать первым шагом на пути к исцелению. Он также подчеркивал, что важно осознать свою ответственность за собственное здоровье и активно действовать, а не ждать чуда. Друзья, благодарим вас за интерес и ваши комментарии. Ваше мнение помогает нам развиваться и делиться с вами полезной информацией. Желаем вам крепкого здоровья, долголетия и вдохновения каждый день.